Проходим главу Юджин. Так, как он тут? Ключ. Йоу, повезло. С респауном повезло. Прям очень повезло. Метель. Если не знает. Что ты сразу сюда пошел, а? Вроде ничего нет. Давай. Так. Двести 603. 263. Ножик, серьезно? А, ладно. Кусачки. Метлу тогда. Так, свет сначала. Да почему? Ладно. Окей. Ага. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Там получается ничего уже делать. Ключик. Окей. Гаечный ключ. Там, видимо, будет ключ-ручка, чтобы это так вырубить. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте.
Почему собака именно на улице, не в будке? М, Что? Ладно. Не ожидал. Мгм. Так, тут смазка. А там просто ключ. Штопор. Не, этот не собран еще. Топор. Подожди. Открыл. Так, выключил. Тут надо тоже выключить. Так. Мгм. Попробуем баг. Короче, баг заключается в том, что маньяк активирует цифру на звонок, когда закрывает. И скрипт, думает, что игрок заходит. Вот. Блин. Да, yes, баг сработал. Ну, так, теперь забираемся. Не понял. Только отвертка, что ли? Не, ну. Авария, конечно, может быть. Так, ну свет этот он выключил. Вроде. Собаку прошел. А где вообще может быть рукоятка от аппарата?
Мгм. Я не знаю, где. Может быть, я как-то параду. Я не знаю, где. Где-то он может быть. Ну, как обычно. FPS. О! Как обычно. Ага. А он вообще туда куда пошел? Не, может быть, вообще в той комнате. Вот тут где-то это. Что может быть? Как раз это как раз этот ключ-ручка. Угу. Так. Что не надо? О! Так. Угу. А магнита тогда нету. Успел. Давай, фух, успел. Еле-еле. Так вот, блин, магнит-то где? Давай быстрее иди.
Вот этот ключ ручка. Понятно. Так. Все. Теперь мне не надо. Это локация. Это комната. Текс. Магнит. Угу. Значит, в чемодане. А, подожди. Выключил. Да, ты. Чищ. Ну что, сейчас включается? Да, этот магнит. И готово. Запираю я его там. Здесь без этих багов. И готово. Так. Чемодан получается. Можно даже свет. FPS. Да. Варевка. Ты чё? Моя нога! Моя нога! Ну и чё, и где ты? Решил поиграть в прятки? Давай. Так, отвали ты от меня, шавка. Да что ты так меня держишь-то? Попался! Давай быстрее. Что-то дряхлая машина-то так долго. Давай. Давай, пока-пока. Маньяк фигов. Вот она быль. Как вы там? Как вы там зовут вообще? Чего он не говорит ничего? Не хочет.
ты зимой-то в сандалях ходишь? Вот. Прям прохождение 20 минут. Вот секретная концовка. Спасение Белли. 3 глава, Юджин. Всем пока.